Марксовский район, село Подлесное, улица Советская. Вот это вот улица Советская. Вот это вот дорожное покрытие. Вот так у нас передвигаются люди, вот обходят. По дороге ходить совершенно невозможно. По этой улице в основном проживают пенсионеры. Когда приходит осень, они просто вязнут. Вот сейчас у нас июнь месяц, пришел дождь. Дорога в таком состоянии. Осенью, зимой здесь ходить невозможно. Вот с этой стороны дорога. И чтобы вы понимали, вот это тоже дорожное покрытие. Хочется обратиться к властям. По закону вы обязаны ее обслуживать каждый год. Вот эта вот дорога обслуги не видела ни разу, никогда. И хочется задать вопрос, когда вы уже сделаете этот проулок, чтобы люди могли спокойно по нему передвигаться. Вот человек идет с велосипедом, он не может на него сесть и поехать, потому что дорожное покрытие не позволяет тут ехать на велосипеде. А что, так можно было, что ли?